Джон недоумевал, почему его соседка Маргарет живет и спит в своей машине, хотя ее дом находится всего в нескольких шагах от нее. Какой бы дружелюбной она ни была, Джон никогда не видел, чтобы она заходила в свой дом. Когда Джон, наконец, вошел в ее дом, он понял, почему она никогда туда не заходила. Он не мог поверить своим глазам. Несмотря на то, что Джон живет через дорогу от Маргарет в течение нескольких лет, эта пара вообще не очень хорошо знала друг друга. Единственное, что Джон действительно знал о Маргарет, так это то, что она несколько лет назад вышла на пенсию и жила одна. У нее был собственный дом и машина. Казалось, у нее была хорошая жизнь, так что же происходило? Когда он взглянул на ее дом, то сразу понял, что что-то не так. Жалюзи на всех окнах были закрыты, и дом был не в лучшем состоянии. Трава заросла, окна были грязными, и даже краска выцвела. Однажды Джон проходил мимо ее машины и услышал плач Маргарет. Он немедленно побежал проведать ее и обнаружил, что она отчаянно роется в пластиковых пакетах на заднем сиденье своей машины. «Что случилось?» — спросил Джон. Осматривая вещи в своей машине, Маргарет обнаружила, что не может найти одну очень важную вещь. Когда Джон спросил, где она может быть, Маргарет указала пальцем в сторону своего дома. Казалось, она боялась даже переступить порог своего дома и покинуть безопасное место в своей машине, которая даже перестала передвигаться. Затем она спросила: «Джон, может быть, ты сможешь зайти внутрь и забрать это?» Мужчина был готов помочь и, наконец-то, узнать то, что было в том доме, и почему Маргарет пришлось сбежать. Джон узнал, что она искала фотографию своих родителей, которую оставила в доме. Когда Джон направился к дому, вид разбитой черепицы на лужайке перед домом заставил его в ужасе поднять глаза. Едва взглянув в окно, мужчина увидел груды одежды, мусора и бумаг, и чем ближе он подходил к дому, тем сильнее становился неприятный запах. Когда Джон вошел в дом, ему сразу стало ясно, что в нем никто не может жить. На полу лежали кучи мусора, из-за которых было трудно переходить из одной комнаты в другую. Жить в машине казалось гораздо лучшим вариантом, чем пытаться ориентироваться в этом доме. Когда Джон взял в руки старую книгу, он понял, что приблизился к тому, что искал. Книга хранилась в коробке вместе с другими ценными вещами, такими как старые награды и диплом. На коробке было заметно меньше пыли, чем на большинстве других предметов в комнате. И действительно, еще немного покопавшись, Джон нашел то, зачем пришел. С фотографией в руках мужчина был готов покинуть дом так же быстро, как и вошел, но потом он увидел старый обветшалый книжный шкаф. Шкаф представлял собой странное зрелище. Он был слегка отодвинут в сторону, и Джон увидел зияющую дыру в стене за ней. Он знал, что у него больше никогда не будет такой возможности, поэтому он отодвинул шкаф подальше, чтобы проникнуть в комнату, и именно там он увидел то, чего никак не ожидал. В отличие от остальной части дома, комната, которую только что обнаружил Джон, была в отличном состоянии. Хотя в комнате было слабое освещение, было очевидно, что цветные фотографии, развешанные по стенам, были очень важны для того, кто жил в этой комнате. Когда Джон вышел из дома, он сразу же сообщил Маргарет, что в ее доме небезопасно. Услышав это, Маргарет сказала: «Я и понятия не имела, что все так плохо». Она согласилась пригласить специалиста в дом, чтобы избавиться от плесени и кучи мусора. Джон также хотел рассказать Маргарет о комнате, к которой никто не прикасался много лет, потому что ему очень хотелось получить ответы. После визита специалист сообщил Маргарет, что единственный оставшийся выход — это снести дом, но таким образом, чтобы это не представляло опасности для соседей или рабочих, которым придется его сносить. Был только один выход, и это означало, что к утру от дома Маргарет ничего не останется. В связи со странными обстоятельствами была вызвана пожарная служба. Они не будут тушить пожар, они начнут новый. Но прежде чем дом можно было снести, большинство предметов внутри пришлось вывести на свалку. К сожалению, из-за большого количества плесени в доме спасти удалось очень немногие вещи.
а хранить что-либо, находящееся рядом с плесенью, было бы опасно для здоровья. С помощью пожарных и нескольких волонтеров вещи Маргарет удалось спасти и перенести из дома во двор, где все это будет упаковано. Маргарет расплакалась, когда, наконец, пришло время прощаться со своим домом, но поблагодарила всех без исключения. Пожарные вынесли последние вещи, но Джон заметил, что ни одного предмета из потайной комнаты не было. Пока бушевал пожар, Маргарет и Джон наблюдали, как дым поглощает фасад дома. Затем Маргарет сказала Джону, как будто знала, о чем он думает. «В этой комнате скончался мой муж. У меня не хватило сил зайти туда после того, как его не стало». Пожарные оставались на месте происшествия до глубокой ночи, чтобы убедиться, что горящие угли в доме не разгорятся вновь. Такая работа может быть очень опасной, и бригада должна убедиться, что огонь не перекинулся на соседние дома и не подверг опасности соседей Маргарет. Но теперь, когда ее дома не стало, куда бы пошла Маргарет? Куда бы она пошла, став свидетельницей полного разрушения дома, который она построила и в котором прожила свою жизнь? Вскоре выяснилось, что машина, в которой она спала, не станет ее последним пристанищем. К счастью, друзья, которых она приобрела за свою жизнь, ухватились за возможность помочь ей. Когда все ее необходимые вещи были уложены в машину, Джон помог ей найти жилье. Ближайшая община для пожилых людей, казалось, была лучшим выбором для этой пожилой женщины. Маргарет давно пора было остановиться в гостеприимном месте, где было бы с кем поговорить. Сообщество пожилых людей приняло Маргарет с распростертыми объятиями. Хотя она, очевидно, все еще переживала смерть своего мужа, Маргарет чувствовала себя лучше, находясь в окружении своих сверстников и имея место, где можно жить в соответствии с ее потребностями. Качество жизни Маргарет улучшилось в десятки раз после того, как она перестала жить в машине. Она начала заниматься физическими упражнениями и перестала есть фастфуд и еду на вынос, к которым привыкла. Она также поддерживала связь с Джоном и часто благодарила его за помощь в ее ситуации. Вскоре Маргарет смогла эмоционально оправиться от смерти мужа. Потребовалась лишь поддержка нескольких верных друзей и их честность, чтобы изменить ее ситуацию и сделать ее жизнь лучше. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.